маленький, но все равно уважаемые подписчики на ютубе. Сегодня перед вами, как я и говорю в предыдущем видео, будет обзор на камин Енисей. Енисей у нас получается, это один из 3 видов каминов Енисей. Енисей с плитой, если быть точным. Да, у него сверху 2 чугунные конфорки. 3 стекла у него трапециевидные, то есть большой обзор одно стекло, второе, третье. Далее ниша снизу, то есть тоже достаточно большая, то есть сушить дрова мне будет очень даже неплохо, большие. Заложил, пускай сушатся. По зольному ящику. Ох, он у нас здоровенький такой хороший зольный ящик. Зольный ящик уже не на дверце поддувало, а на самом зольном ящике. То есть открываете, закрываете. То есть система чистое стекло у нас присутствует. На переднем стекле 2, по бокам по одной. То есть чугунные конфорки по 2 кольца. И вот эта вот заглушка. Означает она то, что у нас дымоход-то сзади 150, но опять же на болтах, которые можно перекрутить вверх, если вам надо. И в принципе пустить дымоход вверх. А так изначально он сделан в заднюю часть. Но ничего страшного. Топка здесь просто конкретно огромная у него. Тоже все в шамотном кирпиче. Все надежно держится. Большой пламегаситель. То есть здесь у нас везде защита, если даже там, чтобы криво не поставили дрова, чтобы стекло вам не выбило, например. В дверце базальтовый шнурок. То есть как бы все в принципе прилично. Что о нем еще сказать? То, что он на 11 киловатт и 110 квадратов может спокойно обогреть. То есть в принципе Мета это одна из наиболее недорогих и качественных фирм по производству каминов. Всем удачи. С вами был Марк с обзором на камин Енисей.